Війна відібрала у Світлани майже все. Затишне оселя, коханого чоловіка і годувальника родини. Осеретіли і три її доньки, найменші з яких ще немає і двох рочків. Чекати допомоги було ні від кого. Серед рідних лише літні хворі батьки. Звістка про щире бажання слов'янської родини Робачуків допомогти їй та дітям. Людови Світлани Стреченко стала шалена приємною несподіванкою. вам дуже признательне Галіна Міхавна і вам. И вам, Валентин Леонидович, за ваш подарок, за трехкомнатную Ничего. квартиру. Будьте счастливы. Спасибо большое. Это ключи, Это чтобы у вас сегодня день запомнился хорошо. Спасибо Пусть большое. Ты, потому что я думаю, что это, наверное, одна из первых радостей за последнее время, которая у вас есть. Это документы на квартиру я вам даю. Здесь домовая книга и технический паспорт. В этой квартире... Э, Прошло мое детство здесь, родители прожили больше 40 лет. А и на семейном совете принято было это решение, но оно уже было принято давно, потому что квартира тоже пострадала от бомбежки. Здесь не было стекол, ни одного стекла не было. Сейчас все там возобновили, поставили стекла. Мы с сыном чисто сердце все это делаем. Спасибо вам большое, большое вам. Світлана зі сльозами згадує нещодавні події, як з дітьми була змушена евакуюватися до Бердянську. Чоловік залишився вдома. Сумлінний він не міг покинути свого робочого місця на словтес. Більше побачити чоловіка і батька рідним не судилося. З батьками, з мужем підтримували зв'язок, Ну говорили, що штубамбят десь. в округе, а вот именно 3 числа утром звоню, муж не отвечает на телефон, ни на простой, на домашний, ни на мобильном. Родителям еле дозвонилась, пару слов буквально с ними переговорили, они говорят, что нас бомбят, у нас очень ужасный обстрел. Сказали, что да, именно попали в нашу квартиру, что разрушено, но они не могут ни подойти, ни узнать, что там как, потому что обстрел еще идет, разрушен полностью подъезд, разрушено все. Завалы, там же в завалах люди, и вот стали Збирати, розбирати і на п'яте сутки восьмова числа знайшли мужа. Діти повинні зростати в атмосфері радості, любові та комфорту. Впевнена родина рибачуків, споглядаючи за дівчатками, що вже зазнали лиха. А якщо дім немов повна чаша випромінює тепло та затишок, то й родина в такій оселі безумовно буде щасливою і гармонійною. Ми завжди жили, сім'я в нас була дружна. было, все у нас было полно. Друзей у нас не закрывалось, у нас квартира и все. Мы всех любили и нас любили, поэтому я тебе этого желаю. Вам будет здесь уютно и хорошо, потому что эта квартира напитана хорошей позитивной положительной энергией. Спасибо, пусть вам спасибо. будет здесь радостно, чтобы вы здесь в этой квартире испытывали счастье. Спасибо. И пусть это послужит, может быть, каким-то маленьким примером для того, чтобы да. сегодня произошла консолидация какая-то общества, чтобы сегодня по возможности люди стали помогать друг другу. Старшие девочки 19, средние 11 и меньше годы год и 7. Жили у родителей, у родителей двухкомнатная квартира, и у родителей жили. Нам когда сказали, мы, я не знаю, как это правильно сказать, в шоке, в растерянности, в радости, или, ну, это... Мы просто не ожидали такого и такой помощи, поэтому Очень очень признаті попереду у родини Стрельченко приємні клопоти. Наразі вони мають облаштувати трикімнатну квартиру. та завдяки небайдужим землякам почати життя, немов з чистого аркуша. Ну що ви платите, треба радуватися. Ну я від радості від, від ну, радості. ну, якщо від радості, Це хороше мені хотілось імені на першу чергу тим, хто більше всього нуждається в этом, тому що залишилася з трьома дітьми. И она ну, как бы больше всех сегодня нуждается в этой поддержке, в том, чтобы э, была помощь. Я, ну, бессонно, мы живем в Славянске, мама сказала, 40 лет. В этой квартире я прожил 67 -го года. В годе, когда мы приехали вот в, этот, в эту квартиру, я помню, как отец мне рассказывал, когда он получил эту квартиру спокойно. Э, я думаю, что сегодня она будет более полезна как раз вот, в э, ну, этой семье, которая есть. Мы очень, конечно, сожалеем, что так Получилось, что ты осталась без мужа. Ну, это жизнь, понимаешь. Это уже не вернешь, потому не вернешь, что война да. принесла много горя. Сегодня Донбасс попал в эту зону конфликта военного, в зону межгосударственных конфликтов, в зону каких-то геополитических разногласий. И сегодня страдают, в первую очередь, люди Донбасса, страдает гражданское население. И я желаю всем... В первую очередь желаю мира. Пусть наша Украина будет единой, будет мирной, и Донбасс поднимется своей экономикой еще больше, чем он.